Тело с фронта похоронка, Степан Кадашников. Летело с фронта похоронка на молодого пацана, а он живой лежал в воронке. Ах, как безжалостна война! И проходили мимо танки, чужая речь, а он лежал. Он вспоминал сестру и мамку, лежал и тихо умирал. Пробита грудь была на вылет, и кровь стекала в черный снег, а он глазами голубыми встречал последний свой рассвет. Нет, он не плакал, улыбался, и вспоминал родимый дом, и, пересилив боль, поднялся, и автомат поднял с трудом. Он в перекошенные лица горячий выпустил свинец, приблизив этим на минуту войны безжалостный конец. Летела с фронта похоронка, уже стучался почтальон. Солдат глаза закрыл в воронке, на миг опередил.